Сменялись дни несчетной темной ночью. Верблюды шли вперед неутомимо, по каменистой и песчаной почве, пересекая реки и долины. Три седока, три мудреца с востока настойчиво животных подгоняли. Слова живые древнего пророка им дивные события предсказали. Родился царь далекой в Вифлееме, они его рождения ожидали. Звезда зажглась на черном синем небе и поманила их глухие дали. Ничто пути их не остановило, они нашли того, кого искали. Ничто пути их не остановило, улыбка хита и ряд зубы скалил. Закладу во дворец спросил зайти он. Они пошли окольными путями, довольными, счастливые, как дети. Не так ли теперь бывает с нами, когда мы ищем Господа и встретим? Купцы идут дорогами кровыми, где бури воют и ветры свыщут. Звезда жжглась на темном синем небе, но только мудрецы Иисуса ищут.